И мне на самом деле в последнее время все менее интересно даже смотреть за глупостями Макрона, вот за этой пошлостью в Ватикане. Ну, в принципе, вдумайтесь, да? Идут похороны человека, к слову которого прислушивается более миллиарда людей. Над его, в буквальном смысле, над его телом беседуют люди, о чем-то совсем другом. Это какая-то, по сути своей, феноменальная пошлость. Когда подводят безбожника Макрона с сатанистом Зеленским, и они садятся 15 минут о чем-то поговорить с Трампом, притом Трамп еще отсылает Макрона, и, и все это вот здесь. То есть это полное непонимание ни места, ни времени неосознание, вот все эти улыбочки, весь этот, этот идиотизм. То есть эти люди прощаются с человеком, который традицию ведет от Петра. Не будет Зеленского, не будет большого количества всякого разного геморроя. Вот. Но ясно, что как бы, наше руководство имеет на это свою точку зрения. Вот. Что касается предупреждений Трампа, до 30 апреля, как я уже сказал, сказать, никто ничего явно сделать не успеет. Вот. Ну а насчет переговоров без всяких там условий, ну, я не вижу, честно говоря, смысла, а самое главное, я вижу так сказать, опасность опять быть обманутыми, если начать переговоры с тем, кто, по сути, незаконен, да, и по большому счету навязывает собственные, так сказать, какие-то условия. Но смотрите, он мало того, что он незаконный, так сказать, по своим законам, там, по внутренним, так он еще действительно вот имеет вот этот вот указ, это значит, что любые переговоры с ним могут быть оспорены. Вот. Да и опять же, не очень понятно, о чем, о чем переговаривать. Что касается угроз Трампа, вот всех этих переговоров, и прочее, прочее. Ну, возможно, это какие-то вещи, сказать, которые там можно было ожидать, или какие-то дежурные. Трудно сказать. Трудно сказать, что там конкретно ему там рассказывают. Вроде бы как он убрал Макрона. Да, Макрон тоже хотел присутствовать, что-то такое, так сказать, там, поддакивать, да. Вот. Ну, не знаю, вот эти. ці штуки остаются для нас непрозрачними. Але що б там не відбувалося в московських студіях, а також на міжнародній політичній арені, я нагадую, українці нам з вами своє робити. Тож давайте невпинно підтримувати наші сили оборони і донатити на їхні потреби. Нехай відправляють окупантів туди, де їм місце, бо ви ж знаєте, воно точно не на нашій українській землі. Ми своїх цілей добиваємося. Ми сказали 22-му році, что мы вернем и освободим Донбасс, ЛНР. Мы добьемся того, что Украина не будет НАТО. Ну, посмотрите. Ну, сегодня даже кто-то сегодня, Телеграф, кажется, написал, что, ну, действительно, в окружении Трампа и остальных говорят о том, что Украине другого выбора нет. Он был бы, если бы согласились на наши условия три года назад. Он был бы лучше для Украины. Теперь уже не будет. Нет у них другого выбора. Таны уже Ну, от скільки можна намотувати усі ці вологі фантазії бункерного на мізки Росіян чи те, що від них лишилося. Хоча не впевнена, що там взагалі щось залишилося. Тож просто додам Маргарита Симон'ян як головний рупор кремлівської пропаганди, радіє чи вірніше робить вигляд, що радіє? Бо в їхній парадигмі будь-яке уповільнення євроатлантичної інтеграції України подається як перемога Росії. Не добились они своих целей. И в принципе не добиваются. Потому что лицемерие никогда не добивает своих целей, потому что оно ставит цели ложные, неправдивые. А мы не врем. Мы сказали, что будет перемирие на Пасху. Было перемирие на Пасху. Даже Украина была вынуждена признать, что с нашей стороны была абсолютная тишина. Что? Серьезно? А это тогда что? На цей великий день были российские штурмовые действия. Были удары и обстрелы. Были втраты. В тому числі втрати цивільні сьогодні. Російських ударів ще більше. Як думаєте, а яким буде наступне перемир'я бункерного? Бо вчора у Кремлі заявили, що Путін нібито оголосив перемир'я на дні 80-ї річниці дня пам'яті та перемоги над нацизмом у другій світовій війні. И вот же с 7-го года, 10 -го травня российская сторона зупыняет все боевидеи. Был бо путинский подстылкой, вот что кажут. Они это воспримут как слабость, и они начнут на нас давить тогда еще сильнее по ключевым направлениям. Вот в этом заключается главная опасность. То есть мы должны понимать, что если мы уступим, не дай бог, конечно, кинбурнскую косу, на Западе и в Японии... Це сразу прабуді настроєння в отношении слабості Росії, а этого ні в коем случае допустить нельзя. До слова терористична федерація вважає, що українська сторона має наслідувати цей приклад у разі порушень перемир'я саме українською стороною. Збройні сили Російської Федерації дадуть адекватну і ефективну відповідь. ну ви це чуєте? Але, повертаючись до Великоднього перемир'я, під час нього окупанти відновили звичну для них штурмову активність. Тож, знаєте, щоб в путінських блазнів, зокрема і в Симон таке перемир'я було під вікнами будинку, особливо в Янши після таких заяв. Що мирні люди і навіть не мирні люди на Україні, не б, якщо б… Они это все не начали. Я думаю, что жертвы, наверное, приближаются уже к миллиону с их стороны. Тебе видней? и часто едешь. Я думаю, что, наверное, да. И еще... Это 200 и 300 -е, сильно за. Да, сильно за. Да, миллион, сильно. то есть, украинцев. То есть, так в вашем вот... счету, население города Харьков языком служило. То есть, да. считай, его нет? Так вот, миллион украинцев бы не погиб, если бы президент Украины Порошенко... Не сказал, что русскоязычные дети будут сидеть в подвалах, а украинские дети будут ходить в школу. Миллион украинцев бы не погиб, если бы в Одессе не сожгли заживо людей, которые не хотели отказываться от того, что они русские. Миллион украинцев бы не погиб. Если бы не взорвали горловскую Мадонну с десятимесячной дочкой на руках. Миллион украинцев бы не погиб, если бы не разбомбили детский пляж в Зугрессе. И миллион украинцев бы не погиб, если бы западноевропейская цивилизация, как современные крестоносцы с гиканьем и с криком «Ура! Давайте ложные Мицелями освободим какой-нибудь очередной гроб господин, которого там не было и, и нет. И Господь, мне кажется, так далеко от этих мест, как вообще это возможно. Если бы она не аккомпанировала и не включала бравурные марши, не погиб бы миллион украинцев. И не погиб бы миллион украинцев, просто если бы русским не мешали всего-навсего оставаться русскими. Тобто українцям треба було стати росіянами, покірно впасти на коліна і служити кремлівському дияволу. Власне, що тут ще додати, путіністи просто хочуть, щоб ми перестали існувати як нація, як вільний народ. Ну або стали поневоленою частиною їхньої імперії зла. До речі, не просто ж так знову на болотах лунають заяву про «один народ, один язик. Причому подивіться, через кого і як вони це зараз роблять. Родина – это Россия. Это это не только место которое ты родился я в котором ты родился я вот например родился в киеве но для меня это исконно русская земля так потому что она сказали. принадлежит первое, православной русской культуре там киево печерская лавра это место где всегда традиционно говорили на русском языке и чтили русскую культуру уважали и любили ее любили русский язык как вот как я например стоящий здесь в москве спустя много лет и э, вот э, это родина это ощущение это ощущение причастности к чему-то очень очень важному и очень ответственному поэтому родина конечно ее нужно и отстаивать и ну ее естественным путем человек отстаивает потому что это его родня это его вот семья, можно сказать, вот это самое главное. И наша, наша земля, кстати, которую вот нам оставили наши великие предки путем невероятных усилий, ведь мы же отвечаем за нее. И эта земля, это Россия. Ну а пока в Москве в парад победобесия, Лінці Грем, це, до речі, сенатор США підтримав пост Трампа із звинуваченнями на адресу Путіна, і навіть заявив, що Сенат Сполучених Штатів Америки готовий запровадити нові санкції проти Росії. Ну це якщо той не погодиться на мир.